нужно подходить с юмором. Наверное, у каждого был случай, когда приходилось брать работу на дом. Представьте, педагог сидит дома над планом. Мама! Мама, что ты делаешь? Молодец! Задавай меня... Получай умные ответы, чтобы вырасти и стать такой умной, как кто? Как мама. Молодец. Мам, а ну что ты делаешь? Молодец! Задавай умные вопросы. Получай умные ответы. Загрузила поумнела. Молодец. Мам, а сколько мне лет? Тебе вот лет. Но мне же больше. Да, молодец. Но у мамы с годами пальцев на руке больше не становится. А другая занята. Мам, а сколько ты зарабатываешь? Молодец. Дец как мало. Мам, мама, мам, ну а что ты делаешь-то? Мам настырная. Получи ответ. Вот план пишу. А что такое план и зачем его писать? Ай-яй-яй-яй-яй, стыдно не знать. Мама, а что с тобой? Стыдно. <звы> Мама, а помнишь, ты мне обещала в зоопарк? Мама обещала, мама сходила. Мам, а посмотри, у меня сопельки. Да, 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 смотреть сопельки мое самое любимое занятие. Мама, а почему у меня ухо два, а рот один? Молодец, задавай умные вопросы. Получаю умные ответы, понимаю твое недовольство. Мам, но я хочу кушать. Некогда мне у плиты стоять, план пишу, в садике покушаешь. В садике? Но ну, я там буду скучать. Не переживай, мама будет скучать, за нас обеих. Мам, а знаешь, когда я вырасту, я обязательно стану педагогом. Мама в шоке.